Ламікон дермгель обирай, скажи, грибку, прощавай Пока, к сожалению, к сожалению E, Ніяких припосилок для цього ні на одному участку фронту немає. до сих пор доволі напряжовані бої на тьотківському глушковському направліні Курської області. Тобто противник там, еще, все ще зберігає боєспособність. Судячи із сьогоднішніх заяв путінських рупорів, то у бункерного не все так добре та успішно, як у брехливих звітах Герасимова щодо просування окупантів на фронті. Але вони продовжують розганяти свої наративи, що Київ слабкий, Україна повинна погоджуватися. Ну і звісно, ми перемагаємо. Але між рядками то чути інше, бо московити знову не отримали того, чого хотіли. Тож з чим Вітков поїхав від Путіна? Ну і звісно, з чим залишився бункерний, випльовуючи свої вологі фантазії. Ну, якщо європа вдруг захоче з ними воювати, почне, ми готові прямо зараз. То есть, здесь здесь, понять, здесь здесь не может быть никаких сомнений, только вопрос в чем, если Европа вдруг начнет с вами войну, мне кажется, что очень быстро, это же не не Украина. С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько, так, чтобы, ну, понятно, да? Это это не война в прямом в современном смысле этого слова. Я Інна на Бок. Ну і я оперативно зібрала докупи всі ті заяви, які зараз несуться на болотах. Ну, А це для того, щоб показати вам, що з московитами то немає про що говорити. Особливо, коли вони заявляють ось це. Вони в якийсь то час у нас був з ними тісний контакт. Потім вони раз різко оборвали контакти з Росією. Це була їх ініціатива. Почему вони це зробили? Тому що вони взяли на вооружение тезис нанесения России стратегического поражения и живут до сих пор, судя по всему, в этих иллюзиях, хотя понимают головой, понимают, что что это уже давно в прошлом, что такого не могло быть, они приняли желаемое за действительное все время, но признаться в этом сами себе не могут, не хотят, сами себя вывели из этого процесса. Первое, второе. Наблюдая, что, что э, результаты сегодня тоже не нравятся, они начали мешать и действующей администрации Соединенных Штатов и президенту Трампу э, достичь э, мира э, с помощью переговоров. Сами отказались от мирных переговоров и э, президенту Трампу мешают. Третье. У них нет мирной повестки. Они же на стороне войны. И даже тогда, когда они пытаются якобы внести какие-то изменения в предложение Трампа, мы же это отчетливо видим. Все эти изменения направлены только на одно. На то, чтобы вообще заблокировать весь этот мирный процесс выдвинуть такие требования, которые для России являются абсолютно неприемлемыми, они это понимают, и тем самым свалить потом на Россию сворачивания этого мирного процесса. При этом европейцы, ну, очень хотят попасть на переговоры и даже делают вид, что они на этих переговорах присутствуют, как вот буквально накануне вечером заявил Барро, глава Франции, что встреча последняя Мануэля Макрона с Владимиром Зеленским это, так сказать, свидетельство свидетельство того, что Европа участвует в переговорах. И, но по реакции Зеленского, кстати, мне кажется, можно сделать вывод, что ему не понравилось в этот раз то, что ему Макрон сказал: Не знаю, что он ему сказал, там Я прошу тебя скорее забыть песни прошлых лет или что-то в этом роде, но э, выйдя после этих переговоров, Зеленский сказал, что надо добиваться мира и чем быстрее, тем лучше. Да, вот прям такой Аж этой идеей, хотя помню хоча пам'ятаю його месяц назад, всего, что там месяц, буквально дві недели назад, был готов э, воевать до последнего украинца. Взагалі то цього достатньо, щоб зрозуміти, що путіністи просто відпрацьовують свої криваві рублі. Але її наступні заяви, які я теж не можу оминути. Бо уявіть собі. Вже навіть пропагандист із каналу Соловйов Лайв не погоджується з байками Путіна про величезні перемоги на полі бою. Більше того, він фактично визнає, що ніяких ознак краху фронту немає. Пока, к сожалению». К сожалению никаких предпосылок для этого ни на одном участке фронта нет. до сих пор идут довольно напряжоної бои на и тьоткірському направлении Курской области. То есть противник там що всього сохраняють боєспособності. Тобто ситуація в окупантів вже настільки безнадійна, что навіть пропагандисти перестали вкладатися у путінські фантазії. Слухайте, а цікаво виходить. Реальність не збігається з вигадками Путіна. Ну а тепер ще й його власні ручні рупори не можуть підлаштуватися під ось той паралельний світ у голові бункерного дідушки. Ну і знаєте, а такий розкол у пропагандистському тераріумі мені подобається, як і наступні висловлювання. Я отець мобілізованого солдата, которого командування 102 го полка как паліна закинуло в топку під війни. под дроны противника. Это уже третье видео, где я обвиняю командование 102-го полка в некомпетентности. Ну, если не употреблять слово «дебилы», да? Ну, потому что они положили несколько составов полка возле трех сараев. Возможно, это работа на врага, я не знаю. Из-за своей трусости, потому что они не смогли потребовать от вышестоящего командования технических средств борьбы с дронами. И вот как индейцев с луками да, посылают на пулемет. Вот примерно так они э, кидают в топку наших с вами сыновей, мужей и братьев, чтобы добиться результата и отчитаться, что мы наступаем, чтобы квасные патриоты, сидя на диване, сказали, ух, как мы их гнутся шведы и все такое вот. но на самом деле на самом деле эти люди недостойны даже прикасаться к офицерским погонам так как они просто свою трусость отсутствие технических средств спрятали за спины солдат простых которые под уголовной ответственностью вынуждены как мясо идти под дроны противника то есть тактика такова, что наших солдат должно быть больше, чем дронов у противника. Ну, вот как-то так. То самое закидывание мясом, о котором так любили рассказывать антисоветчики. Как вам? Напишите в комментариях. Тем часом с теплых студий Кремлевские щури в томлются пробывать дно Ну и имеемо еще одну порцию словесной диареи путіністів. До конца недели Криворожский зюз э, может нас покинуть, а там еще до этого было заявление этого сливного бачка э, Ермаковского по фамилии, фамилия Петров, э, вот, о том, что до нового года мы можем э, потерять деятеля. Никто не толком не понимает происходящего. Вернее, как бы понятно, да, что Владимир Александрович похож на корову в бомболюке, которая раскорячилась, помнишь, вот особенности национальной рыбалки. И вот корова это... Чтобы охоты не только, в... Михалыч. Особенность О, национальной это... охоты. Это в первом было. Прошу прощения, точно, это была охота. Вот. Ну, какая охота? Если... Охота это когда охота? А когда не охота, раскорячивается и не так. Вот у Владимира Александровича сейчас точно не охота. Он будет раскорячиваться, он друга в армию отправил по договоренности совместной, он готов всех своих друзей сдавать одного за одним. И, в общем-то, самое страшное для его друзей, они не знают, что делать. Они могли бы его табакеркой, да, как императора, тюкнуть и все, выйти в белых одеждах, сказать, мы злодея победили. Как видите, ось это вот такая она глубокая аналитика як Какие, до речи, заяву про Виткова. Бо ж дивіться, что там у них сейчас і ще несеться. Мы выходим на какие-то достаточно принципиальные, а самое главное, реальные договоренности. То есть возвращаемся в сферу вот этой реально-политики. Есть понимание с обеих сторон, а я считаю, что в этом процессе только два две ликвидные стороны, два субъекта переговоров, это Соединенные Штаты Америки и Россия. Европа и э, Украина, по крайней мере то, что от нее сейчас остается, это безусловно не субъекты не то чтобы международного права, но даже этих переговоров. Более того, по сути своей они токсичны. То есть участие этих э, этих сторон в переговорах они только принесут э, вред для общего всего дела. А дело это очень простое, это завершение украинского конфликта как такового, о котором анонсировал и Дональд Трамп, о котором мы постоянно говорим. Давайте к переговорам в Кремле. Владимир Путин, у него сильная карта, сильная позиция. Более того, у России уникальная ситуация, когда она, ну, скажем так, остановится боевые действия, хорошо, не остановится, но ну и не смерть, не смертельно. Ну, а підсумовуючи все вище сказане і показане, я лише коротенько додам, щоб там не відбувалося зараз на болотах чи у світі. Головне для нас з вами це ситуація на фронті. Тому давайте робити, от абсолютно все, що в наших силах, щоб посилити наше військо. Зараз, наприклад, артилеристам Національної гвардії України дуже потрібна хороша автівка. Тому долучайтеся до збору. Посилання QR-код на екрані. Тож скануйте і донайте, бо ви ж знаєте, маленьких донатів не буває. Ну і також зручні реквізити для ваших донатів є в описі під цим відео. Ну і дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Я бачу абсолютно всі ваші повідомлення і кожен ваш лайк. Тому я з нетерпінням чекаю на коментарі та ваші думки і під цим відео. Ну і звісно, нагадую: бережіть себе. Берегите Украину и побачимось в следующем выпуске.